А, у меня рука занемела. От холода. Что, выключать? Пошли. Вот столько у нас получилось дров. А вообще это мусор, но это будут дрова. Ничто не должно пропадать зазря. Спасибо, у нас есть такая бензопила. Спасибо Ване, который нам ее подарил. Она была не рабочая, но Женя ее отремонтировал. Вот столько дров. Пойдемте к камину. Да? Ну, конечно, она тянется. В доме классно, тепло, благодаря этим дровам. Ой, здесь все прогорело.